хорошую, нормальную, высокооплачиваемую работу, то я хочу сказать, что каждый для себя в своей предметной области, скажем, мне по информатике, мне говорят, ну, да, конечно, компьютерщикам хорошо, вот сейчас существуют заказы и так далее. Неправда это. Такая же самая проблема у нас существует, получение заказов. Потому что, если, скажем, мы очень плохо, и сюда приезжают серьезные люди и смотрят, как мы готовим, они говорят, спасибо за внимание, мы посмотрели, вы местечковых готовите программистов и решаете вопросы на этом уровне. Если мы готовим скажем программистов а, на уровне там скажем стандартов а, там ISO там 9001-2000, когда мы используем там современные технологии управления качеством разработки программного обеспечения, то естественно, когда приезжают сюда люди, они проводят специальные аудиторские а, собеседования с нашими студентами и говорят, да, мы готовы, мы готовы предоставлять этим людям работу, там начинают полутора-двух тысяч гривен. Поэтому то же самое касается и другого. Что не существует потребности в хороших экономистах, существует однозначно. Сегодня тот, кто имеет MBA, нет проблемы сегодня в мире получить работу. Что не существует проблемы сегодня переводов, да на хороших переводчиков сегодня стоит очередь от ряда фирм. Что не существует проблема а проблемы, скажем, в области истории существуют такие проблемы. То есть потребность в специалистах разных специальностей существует. Но хочу заметить, хороших. Висококваліфіцірована, Ми ну, повертаємося до якості Абсолютно. А, якість теж залежить все ж таки від інвестицій. От нещодавно у вашому університеті відбулася така вже визначна подія, як підписання угоди із американським університетом щодо отримання подвійних дипломів. Які надії ви покладаєте на цей напрямок? Э, Ми бачимо дві можливості тут. Можливість перша для університету. Сегодня, завтра, ну вы знаете, что поскольку министр образования подписал договор в 2010 году, сюда будут заходить серьезные международные аккредитационные агентства, которые будут ну, проводить аудит, серьезные а, качества подготовки специалистов для наших университетов. Поэтому, с одной стороны, а, это проблема взаимного признания. Вот американцы просто взяли и признали, что 89 кредитов подготовки специалистов в области экономики соответствуют их стандартам. И это означает, что, скажем, факультет экономики да, в области подготовки специалистов этого профиля, он действительно работает на уровне мировых стандартов. С другой стороны, это проблема того, что нашим студентам предоставляется дополнительная серьезная возможность получения серьезного международного образования, которое признается по всему миру. Мы сегодня знаем, вот если мы посмотрим, скажем, рейтинг да, вузов, то в первой сотне а, вузов в рейтинге а, порядка 70% это вузы из США. В том числе, насколько я помню, 79-м в этом рейтинге, вот Юрий Иванович Беляев, кстати, вернулся с коллегии министерства, и раздали специальные материалы, и вот этот вот а, Государственный университет штата Нью-Йорк, он, я насколько помню, или 69-е, или 79-е место в мире занимает в этом рейтинге. Добавлять то, ничего кстати, не надо, даже если 79-е. Что это означает? Что наш студент, который 4 года учится у нас в университете по специальности экономика, имеет возможность получить еще и диплом бакалавра экономики Государственного университета штата Нью-Йорк. Вот и все. И это серьезная дополнительная возможность. И не ему требует ехать до Америки в системе онлайн, он может Сегодня современные технологии позволяют решать образовательные вопросы достаточно эффективно и дешево, что очень важно в том числе для людей, которые живут в городе Херсоне. Поэтому это серьезная дополнительная возможность для наших студентов. И это тоже есть инвестиция, потому что это своеобразная инвестиция, которую сделал Херсонский государственный университет для людей, которые проживают в Херсоне и в Херсоне. Да, вы имеете возможность, не выезжая из города, получить серьезное американское образование, подтвердив его соответствующим дипломом как украинского uh -huh. уровня, так и американского уровня. Дальше вы имеете возможность продвигаться по служебной линии. То ли вы будете работать в Raiffeisen Банке, то ли, скажем, Task Commerce который, и насколько будет, я знаю, там, купил шведские. Да. Простые установки. И я знаю, что несколько вузов в целом вот такую году. А это Московский университет? Да, Московский государственный университет и пока Херсонский госуниверситет. И американцы продолжают эту работу, но, повторяю, просто так они договора не подписывают. Это серьезные взаимоотношения. Они должны быть убеждены в том, что те кредиты, которые предоставляются в этом университете, соответствуют американским стандартам. Они не говорят, что наши стандарты лучше. Они просто говорят, что если мы выдаем свой диплом, то мы должны быть уверены, что в этом университете качество образования это да, абсолютно якость, четко. Якость. Конечно. Потому что достаточно будет, если они выдадут один, два, три плохих диплома, ну, грубо говоря, неплохих диплома, они выдадут дипломы для несоответствующих специалистов, и эти специалисты где-то нарвутся на ЧП, то это означает, что у этого университета будут проблемы с дальнейшей аккредитацией действующие. Не совсем может быть приемная речь. Кстати, финская модель, она, кстати, подразумевает, что достаточно, если вот университет готовит по некой специальности, скажем, три идет нарекания, три ремарки идет, да, угу. министерство образования от предприятий, куда пошли работать эти люди, то это означает, что в следующем году эта специальность для этого университета будет закрыта. Угу. Это серьезно, Александр Владимирович. Але, чи не обговоривали бы с твоими американскими коллегами отримання получении подвиненных дипломов не только специалистов, экономистов, а и других, хотя в университете много навчається. А Ну, я как математик, как и информатик, конечно же, в первую очередь тоже обсуждал с ними проблемы того, чтобы наши студенты, которые учатся по специальности информатика, имели возможность получения диплома по, технолог... по специальности, связанной с информационными технологиями. К сожалению, для меня... Это тоже меня немножко удивляет, но я думаю, что вот после очередного посещения нашего университета господин Браун а, все-таки а, подумает, как можно в этом отношении работать, но мы не смогли с ними, в общем-то, а, так скажем, соизмерить наши программы подготовки бакалавров в области информатики и а, бакалавров в области информатики в а, Американском университете. Тут есть определенные проблемы, но мы продолжаем эту работу, и я думаю, что может быть год-два, и мы эту проблему решим. Для нас это очень важно. Хотя, вот, например, вы же видели телемост, который позволил, да, например, по дошкольному, по начальному обучению, сделать, вот, провести взаимные уроки. Здесь для них большой интерес. Более того, они предложили, чтобы по ряду предметов наши преподаватели дистанционным образом за деньги, которые они готовы им платить, проводили курсы для студентов американских скажем по украинский язык литература история культура то есть вот то что доцент соброва год назад вела для американских студентов сейчас они говорят пожалуйста у наших студентов американских есть колоссальный интерес к украине и они готовы брать такие учебные курсы которые потом будут включаться в перечень дисциплин, которые они там прослушали. Mm -hmm. Ну, ну и еще, кстати, в сентября к нам приезжает доктор Гарнер, как фулбрайтовский профессор, то, mm -hmm. что ему оплачивает американское правительство, на год приезжает, и он здесь будет читать часть м, дисциплин по экономике для студентов вот, экономической специальности. Ну и опять вот на экономику сваливаюсь. но повторяю, здесь вот видите, мы как-то вот с ними а, а, сдружились. По другим дисциплінам це йде немножко сложнее. Хоча, повторяю, інтерес мій вот такої лічний, професіональний, существує ну пока... Же, це тільки початок і треба піднімати планку. Ще ви говорите, що достатньо у вас фахівців високого рівня. Але...